Друзья, всем привет! Вы на канале Шанишки-Ватрушки. Меня зовут Светлана. Сегодня решила угостить своих домочадцев таким шикарнейшим обедом. Для начала замаринуем буквально на полчасика куриные крылышки. Сюда. Так, для маринада берем соевый соус. Так, берем итальянские травки. Добавляем чеснок сушеный и добавляем карри. Все это перемешаем и оставим на полчасика. Так, а пока измельчу сейчас блендером помидоры. Мы приготовим рагу из кабачков. Нам понадобится, я уже приготовила морковь и лук, кабачки, соответственно, помидоры, перец, болгарский перец. Я его нашла, знаете, что хотела свежий, а нашла в морозилке. Еще прошлогодний, а может быть и позапрошлогодний. Какая я экономная хозяйка. Ой, сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Так, все, отвлеклись, да? Мы начинаем. Включаем плиту. Я покажу, как я это делаю. Включаем плиту. В первую очередь, так, чуть-чуть масла. Выливаем сюда в первую очередь помидоры. Почему в блендере? Мне просто неохота снимать шкурку. А здесь оно все перемалывается. Все классно. Так. Чуть-чуть начнут тушиться помидорки. Мы добавим лук с морковью. Потом перец. Можно еще добавлять и баклажаны, и свежую капусту. В общем, у кого что назрело. Убавим огонь. Немножко на двоечку сделаем. На среднем огне готовим. За те полчаса, которые стоят наши крылышки в маринаде, у нас приготовится овощное рагу. А крылышки мы с вами будем готовить в микроволновке. Так, закипели наши помидорки, добавляем лук, морковь, тушится минут 5-10 на среднем огне. Дальше добавим уже перец и в последнюю очередь добавим кабачки. Лук, морковь протушились. Добавляем перец. Также закрываем крышечкой. Следом за перцем мы отправим сюда кабачки. Продолжаем готовить. Потушился перчик. Вы смотрите, какая красота. Смотрите, ребята. Ой. Перец разноцветный, и отсюда такое буйство красок в блюде. Добавляем кабачки. В кабачках тоже есть жидкость, но если будет слишком суховато, то можно добавить водички. Прямо чуть-чуть. Так, здесь же сразу по ходу добавлю свои травы Средиземноморья, свои травы. Чеснок. Так, что нам нужно сделать еще? Естественно, посолить. Для начала немножко, там потом посмотрим. И все, закрываем крышкой. Минут 15. Кабачки пускай тушатся. Так, друзья, пока у нас готовится рагу. Вот оно, пожалуйста. Мы с вами готовим в микроволновке. Сейчас, господи, скажите мне, картошку включаем. Накрываю все это тарелкой. Так, теперь мы выставляем. Время мы поставим. Раз, два, три. 30 минут.
Мощность. Видите, какая я крутая? Я теперь умею это делать. Мощность мы поставим 8. Вот, пожалуйста. И нажимаем старт. Все. Ждем, когда приготовится наша картошечка. Не забываем время от времени вот так вот ворошить на шарову. Ой, какая вкуснотища, аромат. Ой. Все. Тем временем готовится картошка у нас. Когда приготовится картошка, подойдет время для наших крылышек. Ребят, видите, кабачки прозрачные. Это означает, что они готовы. И все. И мы выключаем плиту. Закрываем крышкой. Что, друзья, приготовилась моя картошечка. Вот посмотрите. Прошло полчаса, мощность 800. Все супер-пупер. Лишнюю воду я слила. Сейчас я добавляю масло свое домашнее. Ароматное. Вкусное. Ой, ничего я не подогреваю никогда, ребят. Мне кажется, все это чушь собачья. Я уж столько лет занимаюсь кухней. Ничего у меня никогда не чернеет. И начинаем расталкивать прямо в этой же чашке, ребят. Вот такая у нас красота. Тем временем замариновались наши крылышки, ребят. Плоская тарелочка. Берем решетку для гриля с микроволновки. Так, в эту тарелочку правим наши крылья. Так, каким образом мы все это уложим? Что-то я не могу сообразить. Вот так, наверное, да? Вот так? В общем, уложим, как уложим. Так. Все это я делаю первый раз вместе с вами. Вы уж не судите строго, если у меня получится не особо красиво. Посмотрим. Все. Крылья к полету готовы. Начинаем, ребята, с Богом. Все, отправились крылья в микроволновку. Нажимаем режим гриль. Пока оставим на 10 минут, там посмотрим. И быстрее убегаю отсюда, я боюсь. Вот такая красивая тарелочка у нас получилась. Посмотрите, какие крылышки. Они все готовились. Красота. Я желаю всем приятного аппетита. Готовьте с любовью, с удовольствием своим родным и близким. Пока. Не успела я, ребята, дальше досказать. Быстренько свернула тему. Обошлось мне такое блюдо 0 рублей. Не поверите, все свое. Вот все абсолютно свое. Времени ушло на приготовление где-то около 2 часов. Ну, конечно, это блюдо шикарное. То надо почистить, другое поджарить. Мы же не каждый день так кушаем, правильно? Так что спасибо вам за просмотр. Всего вам доброго, ребят.